Иду один с утра, вернее вчера вечером, ночером. Я все-таки решил, думаю, пока погода хорошая, пока солнышко светит, пока дожди не начались, надо сходить в поход. Ну, пока тепло, все-таки лето заканчивается, думаю, последний летний поход. Вот. Начал искать народ. Сегодня с утра до 11, ну где-то в 8 я встал уже, пока там оделся, пока чего. До 11 ждал, пока еще один чувак согласится, вернее решится или не решится. Вот уже обед, где-то час доходит времени, я только добрался. Сейчас хочу пойти подальше, как можно дальше, вглубь, потому что здесь, видите сами, дороги накатанные, народу много, тем более возле реки, рыбаков тоже до хера. Вот, а мне хочется подальше уединиться, как сказать, поближе к природе. А еще прикол в том, что я собирался, очки у меня сломались. Я как только слез с маршрутки, хотел очки свои убрать, ну, солнышко же не нужны будут. И душка отвалилась у меня, короче, у них. О, теперь я без очков, еще и фонарик я не взял. Слепой, так я в темноте не вижу, вообще без фонарика. Страшно, наверное, будет. Приключения начинаются. Первая проблема. Шел, значит, по дороге шел. И пришел в тупик, в котором уже стоит машина. Так, второе. Комары. Комары, оказывается, еще летают. Почему-то я думал, что они все уже давно повымерли. А нет, они еще летают. Может, man скажешь, я на болото лазю? И третье. Чтобы пройти дальше, мне нужно перейти болото. А я, как видите, в кедах. Как-то так. Теперь у меня два выхода. Первый. Я встаю куда-то поближе, не так далеко. И второй, я все-таки должен найти брод, чтобы перейти. Видите, не видите? Какая рыба плавает. Надо придумать, как ее поймать. Гулял в поисках баклажки 5-литровой. И вот что нашел. Тут даже он с наклейками для детей. Прям все так чики. Ну и 5-литровые баклажки. Одну я позаимствую. Самую страшненькую. Сразу я буду резать ее. Прям вот, смотрите, как прикольно. Столик. Тут навес, скорее всего, под навес, для навеса. Тен. Даже спички остались, походу. Да, и спички. Ну, мне спички не нужны. Надеюсь. Такое классное место, конечно. Большая полянка. Так, ну вот баклажку я забрал. Попробуем сейчас придумать что-нибудь. Все-таки это... Я ж даже удочку не брал. Какой я молодец. Потому что я рыбачить-то не умею. Что умывальник. Такой походный. Здесь
Это походу еще до одной палатки, что ли. Вы знали бы, как собственно пахнет здесь. Вот мусор. Кажется, ничего полезного. О, еще одна баклажка. В случае чего еще ее заберем. А, и там еще сейчас покажу. Площадка под волейбол. Устроено. Ну вот два столба. По-любому тут все натягивается. Тут турничок такой импровизированный. И вон там где-то подальше я встал. Сейчас надо найти. На радостях рюкзак бросил, все бросил. Начал рыбу снимать под водой. Угу, конечно, рыбу снимать под водой. Вода мутная, ничего не видно, и рыба вся разбежалась. Короче. Сейчас будем эту рыбу ловить. Я же взял свой браслет выживальщика. Будем пробовать. Поможет, не поможет. Тут, кстати, еще одна пленка. Один тент. Я думал, сначала палатка стоит. А потом подошел, смотрю, просто чей-то тент. Так, это здесь не я был. Все, я заблудился, короче. Походник, блин. Все, начал рыбу приканывать. Так, в это место выбрал я себе для ночевки. И там речка уже. Теперь покажу речку. Вот такая красота. И вот там вот много-много мелких рыбок и больших. Кстати, рыба прыгает. Нет-нет, да где-то всплески. Значит, рыба большая. Будем пробовать ловить ее. Сначала поставим палатку, конечно. Так, ну вот, ребята, палатку я поставил. Она у меня сушится. Она была мокрая полностью снаружи и изнутри. Вот тут я так раскидал свои вещи. Здесь же я сюда же поставлю палатку. Думаю, теперь над костром ставить сюда, подальше делать на песок, либо копать здесь еще место себе. Вот. Жрать охота неимоверно. Сейчас заточил 2-3 яблока. Вот. Сейчас, наверное, сделаю костер. У меня еще есть каша. Поем кашу. И потом буду делать морду. Либо сначала сделать морду. Нет, сначала надо покушать, наверное. А главное, желудок что-то вообще ничего не охота делать. Костер мне нужен небольшой. О, нифига себе. О! Находка. Так. Все равно я... Да, нужна саперная лопата. Что-то я прям... Всё. Короче, ребята, вот я вот все сделал, приготовил. А прикол в том, что я огнево забыл. Я, конечно, знаю то, что там есть спички лежат.
Но что-то это будет несерьезно, если я пойду со спичками. Вот я взял воду, баклажку вот она. Буду пробовать баклажку разжечь, что-то там типа линзы, не линзы как-нибудь. А посмотрим, что из этого получится. Так, я вот траву взял, набрал. Так, ну что, попробуем? Как там люди опытные разжигали? Ну как? Вот дымочек, давай, давай, дымочек, давай. Не могу правильно линзу подобрать. Да, тяжелый способ, я скажу. Вот так надо было сразу, смотрите. Давай, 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 дымок. Давай, дымок. Сладкий запах дыма. У меня две новости. Первая. Костер я разжег, как видите. Вторая новость. Я разжег его не баклажкой. Баклажка не получилась. Но я обязательно способ проверю баклажкой. Все-таки, мне кажется, должен работать, потому что листочки тлели, пальцы нагревались. Может, солнышко было не такое яркое, все-таки 4 дня. И, кстати, разжег я опять-таки огневым. Я его нашел, он лежал глубоко-глубоко в кармане, запрятанный там за туалетную бумагу, за все такие вещи. Вот, сейчас поем, сил наберусь и попробуем поймать рыбу. Попробуем поймать рыбу. Вот такая у меня гречневая каша с свининой, свиниговская. Не сочтите рекламой. Такими тушенками пользуюсь я давно. И звениговская мне больше всех нравится. Ну, по крайней мере, кашу я их не пробовал. Но вот тушенка от Звенигова мне нравится. Такая же банка. Вот свинина. Вот такая банка стоит у них... Раньше стоила 105 рублей, сейчас подорожала, стоит 115 рублей. Ну, ее, в принципе, можно и кушать, она вкусная. Сейчас вскроем, закинем, согреем и будем кушать. Каша, гречка, гречка, гречка. С мясом даже. Как вкусно. Греется. Сейчас подкидаем чуть. Эй, гори, ты чё? Большой костер я не делаю, так как нет большой необходимости. Варить я не собираюсь. Я думаю, мне эти 2 каши тушем хватит на 2 дня. Вот так чисто. Подогреть.
Эх, знали бы вы, как вкусно пахнет греча. А это у меня чай кипятится там. Короче, каша сухая, без воды тяжело кушать, короче. Вот. Поел чуть-чуть, и вон сейчас жду чай. А так кушать можно, в принципе. Вкусная, но сухая. Вкусно, но очень сухо. А силы нам еще сегодня нужны. Последние новости. С того места, где мы стояли, и я стоял, переехал. И теперь новый костер. Чай, который так и не закипел у меня. Вот, новое место дислокации. Почему я переехал? Лежу, такой лежу. Блин, что за запах, не понял. Нюхаю подмышки, вроде не мои. Нюхаю рюкзак, вроде нет, вроде. Меня чем-то непонятным, таком чисто затхлой вещью, которая долго лежит мокрая. И нашел я, так, показывать аж не буду. Короче, выгребная яма тут оказалась, поэтому я переехал за другое место. Вот. У меня вот баклаж так и осталось лежать с ножиком. Думал, делать, не делать. С одной стороны охота поковыряться, повозиться, но с другой стороны головка все равно останется маленькая, то есть рыба большая туда не залезет, а с маленькой что делать? У меня ни кастрюли, ни сковородки, ничего нету. И вот, наверное, все-таки я ничего не буду делать, пожалею свой браслет, вдруг он мне еще понадобится. Вот. Ну и баклажку отнесу обратно на место. Вот все. Все-таки я дождался чая. Как же красиво. Не понимаю людей, которые не хотят идти в поход. Немножко натаскал лапника, под палатку положил, потому что я коврик в этот раз не брал. Зря. Вот.
потихонечку готовлюсь ко сну. Мне прям поход меня это вымотал. Солнце садится потихонечку. Вот, я вроде кушать неохота. Что-то прям глаза закрываются. Наверное, все-таки лягу спать. Я обустроился. Уже лег, уже темнеет. Вот. Что, будем тестировать спальник, как он выдержит, не выдержит. Надо было пника было побольше положить. Вот и все, спокойной ночи. Где-то около 12 ночи. Совсем не спится. Какие-то шорохи там. Что-то еще. Комары летают. Вот посещаю всякие мысли. Что если, что как бы. Вот. Не холодно в спальнике, в принципе. Нормально. Побыстрее бы же утро настало. Да ты заколебал уже болтать там. Давай ложись на кровать. Ладно, ладно. Спокойнее тебе. Все. Ладно, ребят. Пока. До утра.